масло будет. Прогреем хорошо. Поменяем масло. Замена масла на КХ 125, двухтактный моторчик. В общем, лучше было менять. Можно взять канистру такую, я взял, допустим, ее с омывателя стекол, вырезал, потому что как не сливай, ровно не выставляй, придется мотоцикл все равно вертеть, крутить, чтобы слилось полностью, но хорошо нагинать. В общем, крутим вниз. Вот эта пробочка, да. Вот она. Вот. И верхнюю пробочку откручиваем, чтобы сливалось нормально. Вот она вытекает. Ну и на замену, конечно, берем вот такое масло. Цена около 250-300 гривен за литр. Сюда влазит 700 миллилитров. Поэтому еще один лайфхак. В общем, вот. Прокладка, ну, уже плохая. Можно купить для газовых шлангов прокладку. Я даже никуда не ездил, у меня была вот. Она подходит один в один, отличная прокладка, стоит 2 рубля, ну 2 гривны или рубль 50. Поэтому советую. Постоит, цедим, зальем новое маслице. Вот еще стоит лить вот такое. Подождем. Перед этим я его, конечно, прогрел хорошо. Поэтому в общем, оригинальное масло матюревское для двухтактного. Вот такой цвет имеет. Интересный. Так, что у нас тут? Крышечка. Что у нас под крышечкой? Такая пробочка тут. Еще раз открывается, в общем. Качество, фирма. Так выглядит оригинальная бутылка. Масло Матюль. Дата. В общем, обращайте внимание при покупке на бутылку. Вот она должна выглядеть так вот.
Цвет маслица. Вот такой шмурдяк после слива масла. Ужас. Так что надо чаще, наверное, менять, чем 50 часов пробега. О, шмурдяк. Капец.